Я решила устроить себе челлендж, разговаривать по 1 минуте на камеру, чтобы развить свое ораторское искусство и говорить как можно меньше слов-паразитов. Вот, сегодня я хотела бы, наверное, поделиться мыслью, которая пришла ко мне абсолютно недавно в связи с всеми происходящими событиями вокруг нас, и как тяжело с этим справляться моей психике, а я очень тревожный человек, и мне все кажется концом света. Я поняла, что все наши проблемы — это временно. Вообще все, что в этом мире есть, это все временно. То есть дефицит с топливом, он пройдет, СВО пройдет. Все в нашем мире проходит. И какой конец у этого исхода будет, непонятно. Но ждать и думать, что все плохо, и вообще ты не можешь ничего в этой жизни сейчас сделать спокойно, плохая стратегия. Я вот осознала момент, что это все временно, и мне так легко стало жить. Я не знаю, я просто жду, когда это временно закончится. Какой исход у этого временно будет, я без понятия. Но тратить свои нервы и силы на то, что я не могу изменить, мне не хочется. Поэтому вот такие вот дела. Я думаю, это будет интересный экспириенс, попробовать неделю позаписывать разговорные видео без слов-паразитов. Если услышите слово «паразит», вы мне, пожалуйста, напишите, потому что я очень стараюсь. И в целом мне очень тяжело снимать на камеру разговорные видео. У меня сразу сжимаются мышцы челюсти, лица, как угодно называйте. И у меня неестественно начинает двигаться рот. Я это заметила, сконцентрировалась на этом, и я просто не могу это выбросить из головы, поэтому я решила устроить себе такой челлендж. Избавиться от страха камеры и проработать свои слова-паразиты. Так что увидимся завтра.